Твой мастер за 5 минут 10 тысяч просит. За то, что он поковырялся чуть-чуть. Ну, а работу сделал? Ну, вроде как сделал, и чё? Ну, а что тебя не устраивает? Ну, как бы дорого, 10 тысяч за 5 минут. За что? Слушай, этот мастер 15 лет учился и практиковался, чтобы сделать тебе работу за 5 минут. Ты ему за 15 лет платишь, а не за 5 минут.